Сейчас о происшествиях. У одного из домов в Алдане сорвало крышу. Здание осталось без кровли из-за сошедшего снега. Теперь в потолке 4 квартир образовались огромные дыры. Все подробности у Татьяны Вахниной. Вторую неделю Олеся Цикул и ее дети живут в прямом смысле под открытым небом. Стены дома, вопреки народной мудрости, не греют. Через щели в потолке тепло исчезает без остатка. Холодно очень. Мы сидим на плитке, сидим на обогревателе, а толку? Утром встаешь, открываешь, мы закрываем покрывалом, а открываешь все, ну как на улице. Все. Что топили, что не топили. Олеся живет в доме номер 5 по переулку Чекистов. 6 марта рухнула крыша полублагоустроенного барака. Прогнившие балки не выдержали тяжести сугробов. Падая, толща снега разломила покрытие по всей длине и поперечному шву. В потолках 4 квартир теперь зияют дыры. Там-то вообще жить невозможно, потому что крыша, когда поехала, то слетели все трубы. И печку топить нельзя. Сразу МЧС сказали, что ни в коем случае нельзя топить. Упавшая крыша стала не внезапной трагедией для жителей. Бревенчатый барак был сложен в первой половине прошлого века. Дом исчерпал свой ресурс. Жильцы побывали на приеме у главы муниципального образования город Алдан. Главный вопрос касался не сроков ремонта кровли, а предоставления нового жилья. Однако все квартиры в доме номер 5 по переулку Чекистов приватизированы, и на расселение рассчитывать не приходится. Глава заверил, что ремонт кровли будет произведен в ближайшее время. Это не значит о том, что завтра вам все предоставят квартиры. Ваша программа 18-22 год. Глава города напомнил о необходимости своевременно оплачивать жилищно-коммунальные услуги. Общая задолженность жильцов, оставшегося без крыши дома, превышает 260 тысяч рублей. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, НВК Саха, Алдан.